меня охрана труда – это комфортные условия труда. Для меня охрана труда – это обязательное использование средств индивидуальной защиты. Для меня охрана труда – это исправное и безопасное в эксплуатации оборудование. Для меня охрана труда – это гарантия безопасности при работе и исправности моего транспортного средства. Для меня охрана труда – это забота о подчиненном персонале. Для меня охрана труда – это современный и надежный инструмент. Для меня охрана труда – это взаимопонимание и слаженность в работе. Для меня охрана труда – это забота о личной безопасности и безопасности окружающих.